Ну вот досталась мне такая интересная машинка Hansa. Ну так довольно современная, ей лет 11. Раньше она была надежная машинка, скажем так. Сейчас я немножко разобрал, мне показалось, что электроника не работает, но все в порядке. В чем проблема? Проблема вот, то ли подшипники, то ли крестовины. Сейчас буду разбирать, смотреть. И там уже буду думать, что делать. Das ist fantastisch. Pum, pum, pum. Ладно. Другой метод.
На темные очки, блядь. Конечно, тоже еще. То удовольствие. О.